Мультяшки, познавашки, сказки на каждый вечер. Новогодние стихи детям. Песня о елке. Что растет на елке? Шишки да иголки. Разноцветные шары не растут на елке. Не растут на елке пряники и флаги. Не растут орехи в золотой бумаге. Эти флаги и шары выросли сегодня для советской детворы в праздник новогодний. В городах страны моей, в селах и поселках столько выросло огней на веселых елках. Елка, елку вырублю в лесу, елку в школу принесу, всю в сосульках ледяных, в крепких шишках смоляных, со смолою на стволе, со снежинкой на смоле. Если встречу я в лесу, настоящую лису, я на елку покажу и в лесу лисе скажу: ты, лиса, меня не трогай, ты беги своей дорогой, не задерживай, прошу. Я Новый год встречать спешу, мне навстречу выйдут полки, скажут: стой-ка, паренек, на опушке вместо елки почему торчит пенек? Дятел клювом простучит, почему пенек торчит? На деревьях снег ложится, все в сугробах, все в снегу, и от зверя, и от птицы я на лыжах убегу. Я принес из лесу елку, наглядеться не могу. От подставки до макушки 114 огней, на ветвях висят хлопушки, и звезда горит на ней. Разноцветные флажки, золотые петушки, а под елкой Дед Мороз. Ватный снег его занес. Приходите к нам, друзья, эту елку выбрал я. Двенадцать месяцев. Волчья песня. Ох, сердит мороз, не щадит мороз, на ходу ко льду волчий хвост прирос. У овцы зимой есть овечья шерсть, у лисы зимой лисья шуба есть. У меня ж на грех только волчий мех, только старый мех, шуба драная. Ох и жизнь моя окаянная! Спит под Новый год весь лесной народ, все соседи спят, все медведи спят, кто в норе не спит, под кустом храпит. Баю-баюшки, зайцы-заюшки, баю-баюшки, горностаюшки, я один не сплю, думаю-думаю, думаю-думаю про беду мою. У меня тоска да бессонница, по пятам за мной голод гонится. Где найду еду? На снегу, на льду. Волку голодно, волку холодно. Разноцветная книга. Белая страница. Это снежная страница. Вот прошла по ней лисица, заметая след хвостом.
тут в припрыжку по странице в ясный день гуляли птицы, оставляя след крестом. Здесь проехали полозья, и сверкает на морозе серебристый гладкий след. Там на утренней пороше отпечатались калоши. Это бродят внук и дед. Цепь следов на снежной глади остается, как строка в чистой новенькой тетради первого ученика. Ёлка. Были бы у ёлочки ножки, побежала бы она по дорожке, заплясала бы она вместе с нами, застучала бы она каблучками. Закружились бы на ёлочке игрушки, разноцветные фонарики, хлопушки, завертелись бы на ёлочке флаги из пунцовой и серебряной бумаги. Засмеялись бы на ёлочке матрёшки и захлопали б от радости в ладошки, потому что у ворот постучался Новый год, новый-новый, молодой, с золотою бородой. Зима работница. Печет зима работница лепешки, калачи, ватрушки с белым творогом на ледяной печи. Вот булочки-слоеночки, угощайтесь, елочки. Но вешает повыше, на край беленой крыши, ледышки-карамели, ребята, чтоб не ели. Ёлку в дом не понесу, мы украсим ель в лесу. Пахнет ель смолистым медом, пахнет ёлка Новым годом. Буду я снеговиком. Посмотрите, я под ёлкой во дворе стою с метёлкой в старом медном котелке. Шуба белая на мне, подпоясан веткой ловко, только нос вот не морковка. Как у вьюги вьюговны много дела, от земной работушки похудела. Все спешит, старается наперед, больше снега белого, урожайней год. Новый год. Дети спать пораньше лягут в день последний декабря, а проснутся старше на год в первый день календаря. Год начнется тишиною, нам знакомой с прошлых зим. Шум за рамою двойною еле-еле уловим. Но ребят зовет наружу зимний день сквозь лед стекла в освежающую стужу из уютного тепла. Добрым словом мы помянем года старого уход, начиная утром ранним новый день и Новый год. Конец. А кто слушал, молодец. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока!